здесь ванна была. Что-то такое. Типа. Вот здесь лежало четверо детей. А вот здесь лежало двое четырех месяцев. А прізвище? Желібовський. Працюю водителем в місцевої місцевій пожежної охорони. Відбувалося, приїхали, все воно було в пламені, вогні двері відкриті, був балон, вже перегорів шланг, велике плам'я було, все всередині було обито пластиком, вагонка, пластик, дим, їдкий, сильне велике задимлення, зайти невозможно було і скоріше діти вони. Спочатку газів тих от пластика, потім вже, як каже, далі. Ну, зайти просто невозможно було. Тут страшне все було. Оце ну, вся кровля, все всередині, це був сплошний тайфун пламені, чистого пламені. Тягували вже погибших ходить, шість душ. Дві дівчинки по чотири місяці двой І старші до 12, четверо в школу ходила старші. Дальше. Четверо было в одной комнатой, а двое было маленькой. Со слов самой матери, вчера были погодные условия, неважно, дожди, плохие погодные условия. И у детей была мокрая обувь. Она решила ее высушить электродуйкой. И проснулась ночью от звука пожара, дыма. Она решила открыть окно для того, чтобы дым выпустить. Произошел хлопок, доступ воздуха, большое пламя. Она получила ожоги лица и рук. То ли от болевого шока, то ли от стресса. Она выбежала из дома, а дети остались. В результате мы имеем шесть погибших маленьких жизней. Это трагедия, очень большая трагедия.